Как тихо. Солнечно, тепло, душевно мне сегодня. Со мной папа нежный, скромный, умный, в какой-то степени разумный. Умеет он понять, принять и поругать нескромно, и обложить довольно многотомно. А помнишь, старый лис, как на Валисина заехали с тобою? Погони не было, но тьма была ночною. Что задержало нас в той электричке темной? Наверное, Парнас, что тряс крылом и был, и бил копытом темным. Нам есть и будет весело с тобою. Ведь мы с тобою два друга навсегда, две звездочки на небосклоне, два облака, две повести, две полочки с корицей. Не одиноко нам в толпице многолицей. Когда приду к тебе в слезах, поникший, грустный, вялый, сумеешь ты утешить меня. И даже ежели усталый, больной и даже старый, найдешь ты пару слов, чтоб приподнять меня. Ты ангелочек, сердечко теплое мое. Идут года, а ты в любое время года, как пледик, греющий меня, окучиваешь лесенкой свободы. Замечательно.